Тамбовской области придумали, как развивать внутренний туризм. Специально для этой цели на базе ресурсного центра региона открыли 5 удаленных площадок, одна из которых находится в Мичуринске. Сегодня они провели семинар-практикум по выживанию зимой в лесу. Как правильно заходить в палатку? И заходим в палатку лицом к печке. Одна ночевка в полевых условиях звучит устрашающе, когда от МЧС то и дело приходят смски о стремительно низких температурах. Но сотрудников Мичуринского центра краеведения и туризма морозом не одолеть. Даже больше, специально для коллег из других муниципалитетов региона наши специалисты проводят мастер-класс по зимнему туризму. Семинар включает в себя обустройство бивака, разведение костра, приготовление пищи в полевых условиях, заготовка дров, подготовление палатки, соответственно, печки. И будут у нас также представлены здесь мастер-классы. Это мастер-класс по изготовлению снегохода, как передвигаться по снегу. Потом мастер-класс по как обустроить укрытие в зимних условиях, в полевых условиях. И так различные спортивные задания. В 2020 году Центр краеведения и туризма стал удаленной площадкой регионального центра детско-юношеского туризма. И сегодняшний зимний поход в лесопарке ЦГЛ стал первым практикумом, который проводят в Мичуринске. Также удаленные площадки расположились в Уварово, Бондарском районе и других муниципалитетах. Сегодня коллеги из соседних городов научатся у мичуринских специалистов выживанию в лесу, а потом будут проводить подобные мастер-классы у себя с детьми и их родителями. Работа по детско-юношескому туризму в Тамбове ведется очень давно. Первая станция была открыта еще в 1939 году, станция юных туристов. Потом происходили разные реорганизации, станцию упразднили, но направление это никуда не пропало. Мы его так и вели сначала и в Центре творчества, и потом в спортивной школе. А вот в 2020 году было принято решение именно выделить и усилить, и назвали это все Центр детско-юношеского туризма. И мы являемся кураторами, таким центром-ядром по Тамбовской области. Такие практикумы будут проводить регулярно, ведь в Мичуринске есть большой потенциал для туризма. У нас предполагается проведение семинаров дальнейшие. Это и по водному туризму, и, наверное, мероприятия также. Наши практические проведения мастер-классов для школьников и для педагогов города. Навыки, которые в дальнейшем дети получат от преподавателей на этом практикуме, могут помочь определиться с будущей профессией, да и просто не пройдут бесследно. Именно они оставят теплые воспоминания на всю жизнь. Альбина Адамрудов, Махмудов, Новый век, Мичуринск.